Всем привет, друзья! Помните то видео, где, где мы пытались сделать баг в Сталкере Зов Припяти? Короче, я уже давно играю в Аномали. видите, ваша цель... Ну, вот, допустим, выберу любого такую, допустим. Це ось І оце ось не надо міняти. Локація, ну то тобто, есть, дай ми заспавнимся, буде деревня новичков, кордон. А тут теж не вибирайте, я там уже собі под інтерфейс зроблю. Дивіться. ім'я буде. ну, Допустим, давайте ім'я нашого каналу. Все, допустим, вот так. Э, а тут ничего и настраивать вам. Ну то не Вы можете придумать имя. Я сейчас вот его все вот удалю. Имя. Да, давайте тогда из группировок дам вам выбор. Ну, я, я не знаю чего, но я просто хочу сделать мне захотелось сделать, как в, как в Сталкрафте. Або давайте это новичков, або бандитов. Ось, вам выбор. Так, как это прибрать? Так, ладно, сейчас вот так. Ставь, ставь. Имя, группировку. Это а я уже потом выберу. И локацию. Если то, если одиночек, то... ...давите. Або деревня новичок, новичков на кордоне. Або хуторок на поляне. Не. Барстер на, на Ростове. Я, если что, за бандитом при этом никогда не заходил. Я не знаю, какие тут локации. А, Давайте-то тогда... Або на АТП на кордоне. вон на стоянке бандитов понятно если всем вам понятно то я и... жду ваших комментариев